надо подождать 8 как всегда. О, там еще троллейбус. Сажать цветок. Подписчики будут жить. Орловская. Что еще? Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, при выходе транспортного средства не забывайте свои речи. Повідомляйте про речі, які знаходяться у сьогодні на зв'язку у водителю, а так само у телефоні 102. Орловская. Наступный припынок Лилии Корстояновой. Наступный припынок Лилии Корстояновой. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, уступайте место для сидения пассажирам с детьми дошкольного взрослых, тяжелым женщинам, инвалидам и пожилым людям. Лилии Корстояновой. Наступный припынок Корстояновой. Концевой припыночный пункт. Наступный припынок диспетчерская станция Корстояновой. Концевой припыночный пункт. Осторожно, двери зачиняются.
Диспетчерская станция Коростаяну. Концевой припиночный пункт. Даже. Это прикольно. Даже автобусом сейчас будет ехать.